Ну, наконец-то и профессионалы дождались. Сетка Брадос от птиц. Размер ее 4 метра на 100 метров. Это сколько? 400 квадратов. О, у людей плантация голубики. Будем знать по осени, где покупать. Сетка идет. Размер ячейки 19 миллиметров на 19 миллиметров. Купить такую сетку можно на Safari 24 Buy. Цена вас очень приятно удивит. Цену можно узнать на сайте. Ссылка на сайт в шапке профиля. Удачных вам покупок!